там, я так понимаю, проходят какие-то соревнования. И сейчас мы идем вниз, так как здесь конечная остановка, и у нас, так как из-за праздника, из-за форума. Что говоришь? Ты хочешь прям до самого залива дойти? Да. Из-за того, что у нас форум, мы идем пешком. То есть ничего, транспорт не ходит. Вот сегодня всех попросили не выезжать. Все закрыто, и мы сегодня даже не работаем. Ой, видите, страшно. Так что мы идем пешком пока. Мы уже на полдороге. Ой, с этой стороны дом стоит. На полдороге почти дошли, то есть там, где все это происходит, но там, я так вижу, очень огромная толпа народа. Смотри, там, по-моему, через этот металлоискатель или что там творится. Но мы сейчас клинимся в эту толпу, я думаю. Вот. С той стороны Волга. Там не пускает народ. Вот мы всю дорогу идем. Не знаю. Но мы дойдем тут. Циклы. Какие-то очень крутые. Я не хочу. Машин, которые участвовали, наверное, в гонках. Так, с этой стороны. Народу очень много. Ой, какая прикольная. Смотри, можно здесь самодельно. Здесь теннис. Ой, а там что? Это нужно поднять, я так понимаю. Эти две штуки. А желающих нет. О, во, что это делает? Паралимпийские. И там тоже, да? Собака. Ай, сиди.
Ладно, погнали. Сейчас побыть такое. Эй! Блин! Мирных игр двукратный чемпион мира Алексей Германов. Ваши аплодисменты. Ну где-то он должен быть. Специально только для вас выступает чемпион мира этого года по спортивной аэробике. Ваши аплодисменты поддержим звезду. Там такая огромная рогатка, и нужно попасть туда. Я хочу пульнуть. А вдруг я попаду? Такая классная. Тут еще игрушечный городок. Намного Сейчас интереснее. дойдем до тех рыжих шаров. Намного интереснее, чем День города. Ой, гостей полно. Сзади там все остается видно. А впереди там сколько всего. Так что очень много интересного такого. Я даже не предполагала, что такое будет интересное здесь. У нас. Это получается у нас международный. Вообще супер. Пока непонятен, надо стучать в эту Молодец, штуку. хорош, да? Что это? Ты не участник парада. Отбирает палку. Скалолазание. Надо залезть туда. У нас, кстати, вот этот вот спорт, вот этот именно спорт, по-моему, есть даже вот такая секция. Смотри, они полезли. Смотри, полезли. Это везде есть лента. Да вот. Спроси-ка, порода какая. Для бойца ММА нет Здесь непредсказуемых смешно. ситуаций в поединке. А, всякое может быть, поэтому брать. Все моменты отрабатываются. Чего можешь Каратэ-до. Правильно я сказала, федерация карате. Следующее футбол. О, красота. Солнце мешает. Не на чистоте, пожалуйста, подошли на чистоту. Еще что-то там такое. Следующее. А следующие парашюты. Вот они собирают парашюты. Можно снимать здесь все. Здесь федерация шахмат. О, это красиво, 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 красиво все. Вообще, такие фигуры, супер. Ой, еще тут матрешки. Громкие бурные аплодисменты в шоу «Балет Лаванда». Донесутся звуки Они тех танцуют. инструментов, которые в руках у Доминика времени. Но перед тем, как мы насладимся Ой, их красота. песнями, мы хотели бы еще раз познакомить тех чебоксатов, кто не знаком с таким замечательным словом паркур. Итак, Борис, расскажи. Альтернативный вид спорта, друзья.
Все, мы нагулялись, иду домой, там все троллейбусы, все вот эти сегодня запустили по этой второстепенной дороге. Я спускаюсь по какой-то потемкинской лестнице и не успеваю. Ну ладно, на маршрутке что-то не хочется мне, я боюсь, что они тут не ходят, которые мне нужны. Так что всем, наверное, сегодня пока. Очень-очень мне понравилось, я вообще прям в полном восторге от этого праздника, но продлится еще 3 дня. Что будет там, не знаю. Я взяла проспект, то есть не проспект, а то, что там написано, что будет остальные все дни. Ну, всем пока-пока.